Всем привет, ребята! Давайте сегодня поиграем с Life and Raft. Мое первое сохранение, на котором я добился уже 12 уровня. Стартуем. Итак, у меня есть 3 огорода, водобочка, кровать, жаровня и оплеснитель. Так, у меня 12 уровень. Давайте немного расширимся и посмотрим, что я могу сейчас построить. Каяк, мне не хватает клея. Создадим веревки. Так, и получается построим, то есть половим немножко. Так. У меня нет крюка, давайте создадим. Создадим крюк. Да, 2 пусть будет. Так, это есть. Ловим тогда немножко, чтобы постараюсь сегодняшнее видео сделать каяк. Торговец сейчас приплывет, но у меня нету сигнального пистолета. Я пить хочу. Это вообще нет. Пить и есть хочу. Водоросли забираем. Забирай. Водоросли очень нужно, если я хочу построить каяк. Капуста пока растет. Пожарим рыбку, есть я тоже. Половим немного рыбы, правда я не знаю, как пользоваться этой удочкой. Не очень я опытный в этих удочках. Тунец! У меня никогда не было такой рыбы. Я ее, пожалуй, сохраню вот сюда. Все, могу ходить. Удочку тоже уберу. Сюда позволит. Этот сундук у меня для редких вещей. Сразу поставим настояться еще воды. Рыба готова. Рыбу хочу забрать. Целый класс. Все. Ну-ка, бочку. Капуста могу собрать? Да, вот одну. А что, ее типа можно съесть? А, ну, можно, конечно, но я оставлю ее на сладенькое. Так, у меня есть клей. Так. У меня что не хватает? Так, подожди, сейчас пить хочу. Сейчас посмотрим, чего у меня не хватает на каяк. Посещать будем другие острова на каяке, будем в других видео. Так. Пробуем. Так, посмотрим, что мне не хватает на каяк. Веревки, клей. Да, веревки и клей. Веревки. Так, ну-ка. Веревок нужно еще 20. У меня водоросли есть. 6 водорослей. А здесь? Вот, здесь еще 2.
Сюда. И создаем. Спать. Так. Пожарим рыбу. У меня впервые идет дождь. Смотрите, сколько всего у нас в этом видео получилось. Первый дождь, первый тунец. Это очень хорошо. Я, конечно, от кого-то слышал, что может быть дождь. Но реально. Ладно, потерпи. Но морковку пока собрать не могу. Давайте тогда еще поспим. Так, ладно, давай. Просто кто у меня хватает. Так, посмотрим. Сколько мне еще осталось? Ну да, также клей. Ну как клей? Создаю. Всего лишь один клей. Это жалко. Я сейчас умру. У меня вообще не могу попить, я буду спать. Пока больше не получится. Есть, ура. Я просто... Патроны для семян есть. Морковку не купили. Новые рецепты. Мы с вами еще и новый рецепт открыли.
ставим на жар. Ну, давайте тогда на этом видео закончим. Немножко подкопили. Открыли новые рецепты. Ну, завтра, может, выпущу еще одно видео. Всем пока.